Если у вас долго не проходит после болезни кашель, вам очень может помочь вот такая вот смесь эфирных масел от доTERRA Breeze. Как ей пользоваться? Я беру базовое масло, кунжутное у меня в данном случае, капаю 5-7 капель на ладонь, капаю 2 капли смеси Breeze, смешиваю и наношу на стопы. Это можно делать 2-3 раза в день. Также такую смесь наношу на проекцию легких сзади, можно на грудь. Вдыхать сам бриз, вот смесь этих масел, вдыхать каждые 2-3 часа. Вам буквально через день-два вы увидите облегчение. Попробуйте. Это не вызывает привыкания. Это просто супер.